Диагноз хронический облитерирующий бронхиолит основывается на совокупности анамнеза, клинико-рентгенологических симптомов. Подозрение должно возникать при наличии у больного ребенка следующих признаков. Это рецидивирующее бронхолегочное заболевание. Это постоянный либо рецидивирующий симптом, к которым относятся свистящее дыхание, кашель, одышка, стойкие аускультативные изменения в легких. Очень важно, если есть в анамнезе состояние после трансплантации органов. Также, если есть указания на острые заболевания, которые протекали тяжело, длительно, с симптомом бронхиальной обструкции. Анамнез на аспирацию мекония в период новорожденности, на респираторный дистресс-синдром новорожденных, бронхолегочную дисплазию, аспирацию народных тел, жидких веществ. Очень важно на ингаляцию токсических газов. Для подтверждения диагноза проводим исследования, такие как функция внешнего дыхания, рентгенография грудной клетки, компьютерная томография.